Тут принимают хорошо, кормят. Да, тут есть ринг, там, где можно провести свои спарринги. Косокория хорошо влияет на функциональную систему, так как функциональная система изменяется за протяжении 21 дня. Объемы увеличиваются. Сердце, общий объем легких, крови и тому подобное. Нет, это решила наука, Национальный университет физического воспитания спорта Украины. Давно это все известно, как влияет высоковорье на спортсмена. Как это вам и... Да сам себе только я могу помочь, и никто больше. Еще а пока что нет, так как было серьезное ОФП, были канаты, были большая работа ног, передвижение, загружены пока что полностью и пока что еще не пришел на пик в своей формы, это будет уже в ближайшие дни боя. Ну, идет целевая подготовка именно к поединку против Баланского. Ну, конечно, уже посмотрели с Сергеем его бои и, в принципе, нарабатываем комбинации разные. Довольно непростой соперник и бьет сверху удары, бросается, может, конечно, опасно головой идти вперед, может рассекти. В принципе, эти все моменты мы изучаем и опасаемся его, чтобы не нанести себе травмы Ну. Антропометрических данных, наверное, можно так сказать. Так как э, мышцы, по конечно, рельефнее. Парень ниже, ну, это все покажет ринг. Я думаю, это у него все в процессе. В принципе, видео много, материалов на ютубе с моим участием. Я думаю, что он с тренером готовит что-то под меня. Какие вы ну, это покажет ринг и бой. Можно готовить и настраиваться на что-то, и ничего не получится, и травмироваться, и уйти домой ни с чем. Это его величество бокс. Бой и рассудит. В принципе, ставки всегда велики, так как профессиональный бокс не терпит поражений, и всегда хочется одержать победу. Ставки на победу. Да не сказать, что, в принципе, первый поединок он прошел м -м, под диктовку мою и тренера моего. Но, увы, то, что всегда планируешь, не всегда получается. Психологически, конечно, настроен на соперника и снести его, и быть лучше и лучше и лучше. Ну, подъем где-то в 7.30, 8 часов уже на тренировочном процессе. Сегодня были работа на лапах. Через день это передвижение на ногах, работа ног. Слишком много не раскрываем секретов, так не хочется рассказывать о подготовке, трудимся. И в 4 идет уже непосредственно в парах работа. Ну, у нас идет только первая неделя спарринга, поэтому однозначно оценить его ну, состояние полную готовность, потому сто 100% на сегодняшний день это невозможно сделать, ну сложно по крайней мере сделать, да, но э, тенденция к улучшению у нас идет с каждым днем, мы для этого и тренируемся, для этого рано просыпаемся, э, хорошо кушаем, много отдыхаем, много тренируемся для того, чтобы показывать хороший результат рима. А вы как тренер на чем акцентируете вагу э, Ну, э, вы знаете, я скажу так. Боксер боксирует в ринге так, как ему позволяют боксировать противник. Соответственно, наша задача сделать так, чтобы противнику было неудобно боксировать с Денисом, а Денис мог делать то, что ему удобно делать в ринге. Сколько изменилось по второму по сравнению с первым? То есть что Сколько изменилось? Да, на самом деле по большому счету боксеры, ну, спортсмены, да, делают, э, ну, можно сказать одну и ту же подготовку, да, только там добавляются какие-то определенные нюансы, моменты, исходя из соперника, исходя из выбора соперника, оппонента, да, исходя из физических каких-то кондиций, готовности, там какой был перерыв, какой был отдых, то есть Денис не так давно провел свой вот, крайний поединок, поэтому мы поработали, ну, мы, как всегда, поработали там где-то около, ок, работаем около двух месяцев подготовки к каждому поединку. Я думаю, что в этот, в этот раз мы не будем изменять своих принципов и поработаем тоже где-то в таком, в таком промежутке времени. То есть у нас еще впереди там где-то две, две недели спарринга. Вот, как бы, в принципе, по большому счету, изменений глобальных у нас не произошло. Просто отчего вопрос? Денис, ты первый год уже время готовился сам, но перед с вами к первому году, а сейчас... Смотрите. Смотрите, Денис готовился сам до того, как мы начали подготовку. Поэтому это была преподготовка, скажем так. Да? Мы с Денисом и перед первым боем готовились, где-то около двух-двух с половиной месяцев. Точно так же и к этому бою мы будем готовиться однозначно два, может быть, два с половиной месяца. Ну, я там по датам не помню точно. Свободное время есть вообще? Свободное время занимает сон, так как устаешь на тренировке и выкладываешься полностью. Хочется отдохнуть, хочется привести себя в порядок, собрать вещи на тренировочный процесс. Свободное время мало, но оно есть. Что-что-что? Ну, пока что еще нет, на выходных в воскресенье пойдем. Вопрос Чуть подробнее, почему... Смотрите, на самом деле Денис уже говорил, что ну, это не высокогорье, это среднегорье, потому что тут до тысячи метров, да, и благоприятно влияет на повышение функциональных кондиций спортсмена, такая высота, да. Почему именно Буковель? Да, вы знаете, ну, на самом деле мы бывали, все знают, что много спортсменов, боксеров уезжают на сборы, там, кто улетает в горы, там, не знаю, в Альпы, кто в Австрию, кто в Америке, ну то есть в любом случае боксеры стараются этот этап подготовки проходить в горах мы живем в Украине мы выступаем в Украине мы любим Украину поэтому и Буковель у нас Буковель это самый лучший э, с инфраструктурой совсем горнолыжный ну, курорт и э, ну и горы как бы да у нас тоже тоже хорошие здесь поэтому мы не видим смысла Боксируя в Украине, ездить куда-то там за границу за тысячи километров для того, чтобы проходить под там. Нас тут э, рады видеть, у нас э, хорошие отношения ну, с руководством Бухавеля. Нам они нас под, поддерживают, да, принимают. Там, вот, Александр Ленин Шевченко нас всегда рад видеть, всегда как бы поддерживает спорт. Ну вот, вот как, собственно, и ответ на этот вопрос. То есть мы живем боксируем в Украине, поэтому и тренируемся тоже в Украине. Можно сказать, что в Украине есть умывочь, тренировать, не хотим здесь и это а, Скажите, что выезжаете, что выезжаете? Я, я, я думаю, что да. Я думаю, что да. Тут вопрос, опять же, таки, да, то есть, скорее всего, что если мы будем боксировать, допустим, в Америке, в Германии, не знаю, в Англии, в Австралии, скорее всего, что мы на, на подготовку полетим в то место, где мы будем боксировать или там поедем. Ну, то есть, а если мы проводим поединки в Украине, какой смысл нам э, колесить по, по миру туда назад, чтобы? все равно вернуться сюда. А горы, горы, высота та же, условия тут прекрасные для нас, для тренировок. Нам тут создают все условия, ну, какие на необходимы для плодотворных тренировок. Федерация спорта какого? Смотрите, это давайте разделять две вещи. Есть профессиональный бокс, есть любительский, ну, олимпийский бокс, да, это два, разных вида спорта. Олимпийский, ну, не, не то, что два разных вида спорта, а две разные, как бы, параллельные вещи, да. Э, олимпийский вид спорта он поддерживается там государством. Э, есть федерация бокса Украины, есть федерации бокса в каждой области. То есть они занимаются воспитанием олимпийских, э, олимпийских надежд, назовем это так, да. Вот Денис в свое время был серебряным призером Олимпийских игр. Вот тогда он представлял нашу страну и выступал от, от, от лица федерации бокса Украины, от лица федерации бокса Киева. Поэтому на данном этапе э, эта ступень, да, уже пройдена. Сейчас у него профессиональный бокс. Профессиональный бокс это немножко другое. Это уже больше как. Как сказать немножко другие. Спорт, да, тут, да тут, тут немножко другие уже цели, приоритеты, правила и все остальное. Тут уже спортсмен выступает, ну, понятно, что он представляет свое государство, но он выступает уже как сам, как, как сказать, как. Как человек, который идет к новым горизонтам, да, это может можно сказать следующая ступень, потому что олимпийский спорт, спорта, там есть определенные рамки, правила и так далее, а профессиональный спорт это уже более это как профессия, не Никак... ну конечно, да, это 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 как как ну как работа, это, это есть работа, то есть это уже сфера деятельности, это уже род занятий, это уже профессия чем, чем помогает, что так Давайте будем опять же разделять, это немножко разные вещи. Это профессиональный бокс, это уже не сборная страны, в которой собираются все лучшие боксеры и там со стороны, да, и тренируются вместе. Если если существует возможность того, что у них параллельно поединки, допустим, в одной карте, да, то и у них и синхронно идет подготовка, то да, мы приезжаем вместе на сборы. Вот как у нас было перед первым Денисом поединком, мы готовились с Сашей на, ну, на турнир. И Денис должен был боксировать в этой карте, ну, боксировал в этой карте. Поэтому мы объединили две подготовки, да и мне легче было с ними двумя тут находиться вместе. Я подобавлю, конечно, Александр Усик не спит на моих, если присутствует на моих тренировках и подсказывает, так как он уже провел нормально поединков, я держал победу и в СБ, и в любительском боксе, он что-то знает. И если я где-то ошибаюсь, он дает подсказки, ну и, в принципе, переживает за меня всей душой. Конечно. Он мой старший. Ну, пока что далеко не хочется смотреть, так как э, на тренировочном процессе можно травмироваться и получить травму и лечиться очень долго. Какой-нибудь перелом, вывих и тому подобное. Тфу -тфу -тфу, ну, тренируемся и пока что готовимся к 14 ноября. Смотрите, по сопернику э, на самом деле... Соперник, соперник должен быть, ну, повышаться уровень мастерства соперника для того, чтобы его боксер непосредственно рос. Поэтому вот этот парень у него, если не ошибаюсь, там 37, наверное, поединков, 35 поединков. Например, Денис провел один на профессиональном ринге. То есть некоторые люди могут сказать, что вот, как это так, для чего это так. но я всегда же отвечаю, но Денис же не простой парень, который провел всего один поединок в своей жизни. Он же провел у него блестящая любительская карьера. Он проводил поединки в полупрофессиональной серии ВСБ, поэтому э, мы старались найти качественного соперника для того, чтобы э, от, от этого боя э, Денис рос и был как бы толк. Ну, то есть чтобы это было не просто очередное какое-то состязание там, да, а чтобы это был было с, ну, с идеей правильно, чтобы это, чтобы от этого был толк. самое правильное будет видеть так. На сколько раундов рассчитываете? Рассчитываем? Ну, поединок рассчитан на, 6 раундов. Вот и готовимся. Какие призовые? Что-что? Какие призовые? Призовые в смысле? Да, да. да. ну, гонорар, но ну, это, наверное, не совсем корректно говорить о гонорарах. История умалчивает об этом. Ну да. Парень, партнеры неплохие и тоже хотят натренировать себя и меня тоже не дают спорту. Очень сильный. Так, так как это, ты боксируешь в маске, в защищенное лицо и... Если бы не было бы маски, то это было бы больше разукрасок было бы на лице. На самом деле это же бокс, это пережитки профессии, что называется. Это, тут ничего, ничего удивительного нет. Я думаю, что если бы там мы говорили о какой-нибудь музыке или о чем-то еще, он был синяком. Тогда, наверное, был бы вопрос, как так получилось, если он играет на скрипке, у него синяк по голове. Ну, Вы может вырезает? быть, и такое, в принципе. <свист> не, если <свист> честно, я, не знаю, я да. открою секрет, это мне Сергей <свист> <свист> За непослушание Есть Денис, а есть специальный режим харчевания? Вы знаете, тут, опять же, такие, ну, если мы говорим про Дениса, то Денис достаточно, ну, как сказать, поклон, спорт -спорт. Да, то есть <свист> <свист> он уже много лет занимается этим видом спорта, поэтому... Мы знаем, как, как нужно подходить, чтобы приходить к оптимальному, к оптимальному весу, ну, к нужному весу, да, у нас же есть лимит веса, поэтому мы должны к нему прийти. Поэтому мы скорее, я бы сказал так, э, спокойно относимся к питанию, да, то есть просто да, не обидаемся, скажем так, да, как это может быть там в межсезонье какое-то. И, в принципе, у Дениса нет проблем с весом, поэтому питание там прям супер специальное, ну настолько, ну, нет большой необходимости в этом. Фрукты, овощи, мясо, все потребляем. Тортики даже кушают. Да, на самом деле. Потому я что я киевский тортик. На самом деле, на самом деле, шучу, он тортики не кушает это так. Он просто уже сидит мне неделю про тортики рассказывать, я вот и пришел вам сказать. Хочет говорит, сейчас, когда уже приеду в Киев, в Киев, как съем целый киевский тортик. Ну, ну сегодня киды. В пятница. Так через, именно через два тыжня. Раз, два, да, два тыжня. Еще два тижня спарни у нас.